Здравствуйте! С каждым годом проблема утилизации мусора становится все более серьезной. Свалки занимают огромные территории. Именно поэтому очень важно осваивать технологии, благодаря которым будет производиться переработка мусора. В нашем видео мы расскажем, как перерабатывают мусор в Индии. Сегодня Индия производит больше мусора, чем любая страна мира, кроме Китая. Правительство предпринимает всяческие меры по сокращению количества отходов, включая запрет на использование одноразового пластика. Но большинство людей в стране решают проблему отходов самостоятельно, от изготовления плитки из сажи до набивания плюшевых мишек старыми окурками. Вот так Индия справляется со своими отходами. Вот, например, эти кроссовки тоже сделаны из мусора. Компания, которая их производит, утверждает, что каждая пара сделана из 10 полиэтиленовых пакетов и 12 бутылок. По цене $110 за пару компания отправит их в любую точку мира. Пластиковые пакеты и отходы компания Taylee получает от компании по вывозу мусора под названием TriTop Technologies, которая нанимает старьевщиков. Затем отходы превращаются в обычные кроссовки. Даже при желании вы не сможете отличить обычные кроссовки от сделанных из мусора. Сначала пакеты стирают в джакузи, наполненных обычной водой, без добавления химических веществ, а затем развешивают для просушки. Готовые пакеты работник складывает в 8-10 слоев. Затем такая стопка помещается под термопресс. Этот готовый продукт будет покрывать большую часть кроссовок. Компания-производитель называет этот материал Taylee Tex. Таким образом, этот материал полностью сделан из пластиковых пакетов без использования каких-либо химикатов. Компания упаковывает и отправляет их на север страны, на обувную фабрику Nitash Footwear. Здесь из этих пакетов и будет производиться обувь. Сначала листы Taylee Tex вырезаются с использованием металлических форм. Другие узоры вырезаются из ткани rPET, сделанной из переработанных пластиковых бутылок и сотканной по виду чем-то похожей на холст. Рабочие сшивают два типа материалов вместе. Собранный верх кроссовок растягивается. Подошвы Taylee кроссовок сделаны из крошки промышленной резины. Работник должен отшлифовать подошву на этой шлифовальной машине, чтобы клей, который будет добавлен на следующем этапе, хорошо приклеился. Работники покрывают верхнюю часть подошвы прозрачным клеем. Специальный ультрафиолетовый свет увеличивает его липкость. Затем обувь проходит серию термических обработок и специальных покрытий для скрепления подошвы и верха. На последнем этапе производится вышивка. Шнурки кроссовок Taylee также изготовлены из переработанного пластика. Индия ежегодно производит 3,5 миллиона тонн пластиковых отходов. Компания Чак предложила заменить часть этого пластика биоразлагаемыми отходами сахарного тростника. Индия является вторым по величине производителем сахара в мире. Так, в 2020 году его производство составило более 25 миллионов тонн, а это означает горы, багассы, волокнистых остатков сахарного тростника. Только на одном сахарном заводе КМ в сезон сбора урожая производится более 3500 тонн отходов. С ним бывает сложно работать, и, как правило, большая часть этого материала будет сожжена для производства электроэнергии, потому что это альтернатива ископаемому топливу с низким уровнем загрязнения окружающей среды. Но сегодня у этих отходов есть и другое применение. Выяснилось, что это волокно очень хорошо подходит для формовки. Например, семья Веда Кришны уже более 40 лет перерабатывает отходы сахарного тростника в бумагу на фабрике, принадлежащей его родителям. Но бизнес Веда столкнулся с финансовыми проблемами и неисправным оборудованием. Тогда Вед вернулся к чертежной доске и провел много времени, экспериментируя с новыми способами использования багассы. В конце концов, он понял, что из волокон сахарного тростника можно формовать различные изделия. Их реально можно использовать в качестве замены для продукции из пенополистирола. С 2017 года компания стала производить посуду под брендом Чак. Ее преимущество в том, что она одноразовая.
Чак на языке хинди означает «вкус». Вет открыл предприятие недалеко от сахарных плантаций и заводов, чтобы сократить расходы на производство и снизить выбросы углекислого газа. В пик сезона сбора урожая каждый день около 100 грузовиков с багасой прибывают на завод Чак. Разгрузка каждого грузовика может занять 2 часа. Здесь важно время. Если материал высохнет, то волокно потеряет прочность, поэтому его приходится держать во влажных кипах. Перед промывкой и варкой под давлением рабочие удаляют слой мельчайших волокон. Это так же, как удалять липучки с щелочным раствором. Щелочной раствор помогает сделать отходы тростника пластичными. Здесь рабочие снова промывают осадок, чтобы удалить остатки химических веществ. Потом масса разливается по машинам, которые придают ей форму, выжимая при этом всю воду. Некоторые компании отбеливают свою продукцию, но в компании Чак отказались от этого. Здесь считают, чтобы оставаться экологически устойчивыми, в продукции должно быть как можно меньше химических веществ. Свою продукцию в компании упаковывают в экологически чистую компостируемую упаковку на крахмальной основе вместо вредного пластика. Поэтому главная концепция предприятия – производить продукцию и делать нашу землю чище. И если это будет так, то своей цели они добились. Перед отправкой тщательно проверяется качество готовой продукции. Ее пересчитывают и упаковывают. Сегодня предприятие Чак может производить до 1 миллиона отдельных изделий в день. Отходы все чаще попадают в крупнейшие реки Индии, которые индусы считают священными. Каждый день миллионы верующих преподносят цветы своим богам. Одна из индийских компаний решила превращать эти цветочные отходы в ароматические палочки. Все начинается на шумных оптовых рынках, вроде того, что в Шивалая. Торговцы собирают цветы, которые будут продавать за пределами индуистских храмов. Поскольку эти цветы используются в ритуалах, они считаются священными, и их нельзя выбрасывать в мусор. Каждый день в реку Ганг попадает более 1000 тонн цветов. Но многие из цветов содержат токсичные химические вещества, такие как мышьяк, свинец и кадмий, а также пестициды. Руководитель компании Анкит Агарвал говорит, что он видел, как люди всю жизнь кладут цветы в воду, но никто и никогда прежде не подвергал сомнению храмовые отходы как источник загрязнения. Анкит основал фирму Пхул, что в переводе с хинди означает «цветок». Сотрудники компании вывозят мусор из храмов по всему Канпуру, делая около 19 остановок в день. Затем они перевозят цветы на предприятие Пхула, где их взвешивают и освобождают от ниток, ткани и пластика. Для производства ароматических палочек рабочие оставляют только лепестки цветов, которые сортируют по цвету. Почки и стебли пойдут для переработки на компост, который будет продаваться как отдельный продукт. Затем работники раскладывают лепестки цветов для просушки на большом полотне брезента. Когда цветы высохнут, их измельчают в порошок, который вручную смешивается с водой и эфирными маслами до тех пор, пока он не приобретет консистенцию, похожую на глину. Затем смесь раскатывают. Рабочие погружают пальцы в цветочный порошок и раскатывают его на равномерную толщину. Затем палочкам дают высохнуть, прежде чем они снова будут погружены в эфирные масла. Далее палочки раскладывают на просушку еще раз, а потом упаковывают. Рабочие на предприятии могут производить около 400 ароматических палочек в час. В компании называют это преобразование цветочным циклом. Здесь считают, что их продукты чище, чем другие, так как обычно ароматические палочки делают из древесного угля. А горящий уголь выделяет ядовитый диоксид серы и выделяет также много ксилолов. И несмотря на нездоровый воздух в Индии, многие люди продолжают регулярно курить. Эти окурки предприниматели решили превратить в начинку для плюшевых мишек. Каждый год люди выбрасывают окурки от 4,5 триллионов сигарет. Они часто думают, что фильтры – это просто биоразлагаемый хлопок, и в них нет ничего страшного. Но на самом деле они представляют собой небольшой кусок пластика, пропитанный формальдегидом, никотином и тоннами других химикатов. Одна сообразительная компания нашла способ, как использовать окурки, например, наполняя ими игрушки.
Их также используют для набивки подушек и изготовления репеллентов от комаров. Здесь возникает вопрос, поможет ли это решить проблему с утилизацией окурков, чтобы очистить от них улицы, и насколько это безопасно? Как все это работает, можно узнать, если посетить город под названием Нойда в северной части Индии. На предприятии рабочие ежемесячно проверяют металлоискателем почти 7 миллионов окурков. Этот суперсканер используется для обнаружения в материале любых металлических предметов, а также незаконных вещей, которые могут навредить работникам предприятия. Сеть из сотен людей собирает окурки на улицах Нойды. Компания Code Effort платит им около 300 рупий или 230 рублей за килограмм окурков. Code Effort доставляет отходы на дом подрядчикам, где они рассортировывают их на фильтры, бумагу и табак. Собранный табак передается на близлежащие фермы для компостирования. Бумага поступает в промышленный измельчитель и обрабатывается органическими связующими веществами. Листы высушивают на солнце, затем нарезают, упаковывают и продают в интернете или в местных магазинах. Бумага и оставшийся никотин при сжигании действуют как средство от комаров. Как репелленты от комаров у компании существует торговая марка NMOSQ. Это аббревиатура от слов, означающих «нет комарам». Для использования пластинки ее просто нужно поджечь с одного конца. Пластиковые волокна из фильтров попадают в тот же измельчитель. Затем их замачивают в стерилизующих химикатах на 24 часа, после чего они становятся похожими на хлопок. Состав химической смеси является секретом компании, но процессы, связанные с переработкой окурков, были независимо сертифицированы как безопасные. На последующем этапе процесса хлопок распушают и задают ему установленную форму. И этот этап очень важен для того, чтобы конечные продукты, такие как мягкие игрушки, подушки и брелоки, были очень мягкими и удобными. Все эти продукты продаются онлайн в интернете или через посредников. В Индии самый нездоровый воздух в мире. Причин этого несколько. Первая в том, что во многих домах пищу готовят на дровах и навозе. Это приводит к большому выбросу дыма. Вторая причина – это большой автомобильный трафик. По сравнению с 2003 годом количество автомобилей на дорогах увеличилось более чем в 4 раза. Сильнее всего загрязнение ощущается в начале зимы, когда фермеры сжигают сельскохозяйственные отходы. В Индии заболевания, вызванные загрязнением воздуха, убивают более 1 миллиона человек в год. Это в 10-20 раз выше, чем в Соединенных Штатах. Хорошая новость заключается в том, что черный углерод недолговечен. Он остается в воздухе всего несколько недель. Он не похож на невидимый углекислый газ, способный согревать атмосферу веками. Но проблема заключается в том, что люди в Индии сжигают так много вещей, что воздух никогда не успевает очиститься. Архитектор Теджас Сиднал решил использовать черный углерод с пользой. Он изобрел углеродные плитки. В 2020 году он запустил проект Carbon Craft Design, позволяющий создавать продукты для рынка из переработанных отходов. Теджас заключил договор на получение черного углерода от компании, которая занимается переработкой шин. Завод просто выпускает его в атмосферу, получая при этом дешевое топливо. Но когда это топливо сгорит, оно опять попадет в атмосферу, загрязняя ее и еще больше. Компания Carbon Craft прерывает этот цикл, помещая ядовитый порошок в свои плитки. Порошок поставляется в огромных мешках. Он сухой и абсолютно черный, как смоль. Мешки отправляют на фабрику, которая занимается ручным производством плитки уже 35 лет. Многие плитки массового производства затвердевают только в печах, обжигающих их при высоких температурах. Но углеродные плитки, изготовленные из цемента, никогда не обжигаются, поэтому этот процесс не требует много времени. Это также способ изготовления плитки с самым низким углеродным следом. Теджас размещает заказ на получение порошка каждый раз, когда находит нового клиента. Рабочие обеспечивают соблюдение процесса производства, который существует уже более 200 лет. Теперь они заменяют некоторые старые ингредиенты черным углеродом.
Как только порошок приобретает однородную консистенцию, работники смешивают его с водой, чтобы создать суспензию. Количество черного углерода в смеси влияет на оттенок цемента. Чтобы получить правильное соотношение, требуется определенный навык. Если добавить слишком много воды, плитка не будет держаться вместе. А если воды слишком мало, то это может испортить рисунок. Для каждого дизайна есть свой металлический трафарет. Рабочие заливают раствор в пустоты. Одна из самых сложных задач – это получить четкие линии. Поэтому рабочие должны все сделать очень быстро. Удалить трафарет нужно одним движением, иначе он может исказить рисунок. Потом добавляется задний слой. В нем тоже присутствует углерод. Первый слой служит больше для эстетики и узора, а задний слой обеспечивает прочность. Единственный на заводе гидравлический пресс сжимает плитку в форму и помогает ей укрепиться. Затвердевшие плитки еще нужно скрепить посредством процесса, называемого отвердением водой. Это значит, что их обмывают водой каждый день в течение почти месяца. Полностью отверденные плитки подлежат грубой полировке и окончательному полосканию. После этого они упаковываются для продажи. Вся карбоновая плитка изготавливается на заказ. Компания заявляет, что она может производить до 200 штук плиток в день. Стоит такая плитка меньше $2 за штуку. Это сравнимо по цене с цементной плиткой, не содержащей углерода. Самый большой заказ составлял пока около 10 квадратных метров. Сегодня Carbon Craft работает на перспективу со многими архитекторами и дизайнерами интерьеров, которые заинтересованы решить эту большую проблему загрязнения воздуха в Индии. Манан, генеральный подрядчик в Мумбаи, установил такую углеродную плитку в своей комнате. Эта плитка размером 8 на 8 однотонного серого цвета. Это было в первый раз, когда она была уложена на полу в комнате, но установка ее довольно сложна. Цементная плитка требует много дополнительной полировки, даже после того, как она будет уложена. В процессе работы ее полируют 3-4 раза, на что уходит от 15 до 20 дней. Конечно, другая плитка массового производства, которая затвердевала при высокой температуре, такой обработке не подвергается. Но Манан говорит, что преимущества для окружающей среды перевешивают все недостатки. Он доволен результатами и рекомендует плитку своим клиентам. В заключении нужно сказать, возможно, сортировка и переработка мусора не спасет мир, но она обязательно сделает его чище. От каждого человека зависит экология планеты и то, в каких условиях будут жить наши дети и внуки. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!